Всем привет! Мы, как обычно, говорим о разработке. И сегодня я хотела бы обсудить вполне себе такую конкретную вещь, как длительность и стоимость разработки интернет-магазинов. От чего зависит? Такое небольшое лирическое отступление. Разработать интернет-магазин можно как за условные пару недель и пару тысяч долларов, так и за 6 плюс месяцев и десятки тысяч долларов бюджета. И оба варианта, они возможны реально в нашей жизни, и оба будут целесообразны. Ну, важно только понимать, от чего это зависит и кому какой вариант будет подходить. Глобально я бы разделила подход к разработке интернет-магазина на две таких категории. Первая – это разработка на базе готовых e-commerce движков. Второе – это разработка с нуля. И да, такие случаи редки, но они бывают. Бывают e-commerce проекты, где разработка с нуля, она целесообразна. Например, это целесообразно может быть для каких-то больших бизнесов, которые собрались что-то автоматизировать или хотят как-то развиваться, делать дополнительный функционал, и возможности e-commerce платформ их ограничивают. Такие случаи бывают, соответственно, для них действительно, может быть, есть смысл рассматривать разработку с нуля. Второй вариант – это стартаперы, которые тоже, может быть, задумали какой-то около e-commerce проект, project, я хотела сказать project, и, собственно, готового функционала, который предлагает та или иная платформа, им просто недостаточно. Вот, пожалуйста, вам пару случаев, когда разработка с нуля может быть обусловлена какими-то факторами объективными, и никуда уже, так скажем, не денешься. Понятно, что разработка с нуля – это самое дорогое, самое длительное, и, соответственно, вот туда я бы не рекомендовала идти до последнего, пока вы действительно не убедитесь в том, что существующие на рынке решения вам не подходят. Соответственно, если мы перейдем к таким наиболее популярным решениям, а популярные решения у нас – это разработка на базе e-commerce платформ, то тут тоже есть просто океан вариантов и возможностей, и нужно понимать, какая платформа в какой ситуации применима и подходит. А, условно, я бы разделила вот e-commerce движки на три таких категории. Первая категория – это SaaS-продукты, и буду рассказывать на базе Shopify, просто потому что чаще всего с ним приходилось работать. Значит, что такое SaaS-платформа? SaaS-платформа – это платформы, которые вам предлагают функционал интернет-магазина в аренду. Это означает, что вы платите ежемесячную или каждый год плату за использование интернет-магазина. Интернет-магазин не хранится на ваших серверах, он хранится на серверах провайдера. И покуда вы платите, вы получаете функционал интернет-магазина, как только вы перестаете платить, интернет-магазина у вас нет. Соответственно, на моем опыте вот эти SaaS-платформы, они предлагают вам самый быстрый вариант выхода на рынок, потому что, как правило, там уже все готово, все настроено, как правило, они заточены под то, что вы можете самостоятельно запустить интернет-магазин на базе этих платформ, то есть без привлечения каких-то дополнительных разработчиков и так далее. Да, эти платформы иногда, не все, иногда они позволяют кастомизацию, то есть вы можете делать там и кастомный дизайн, и кастомный функционал, писать все можете, но идея в том, что вот я пришел, у меня интернет-магазин, я быстренько там что-то накидал и запустил. Соответственно, вот это будет тот вариант, когда вы вполне себе за 2 недели можете запустить интернет-магазин и полностью функциональный, полностью крутой, все, в общем, он будет замечательный, но со своими ограничениями. Это будут ограничения того, что, в принципе, код будет храниться не на ваших серверах, да, и, соответственно, вам этот магазин, по сути дела, не принадлежит. Но есть и преимущества. Вы не будете платить за сервера, вы будете платить за Shopify только вот эту ежемесячную плату, которая по своей величине, в принципе, плюс-минус сопоставима со стоимостью сервера. Вот. Далее, что касается минусов SaaS-решений, ну и, собственно, в частности, Shopify, это самый основной минус – это стоимость, потому что они, как правило, будут брать с вас деньги за
за транзакции. То есть за каждую транзакцию вы будете платить провайдеру e-commerce платформы плюс процессингу. И это достаточно дорого. Вот. То есть нужно тут для себя просто сопоставить, что мне выгоднее. Вот сейчас дешевле, быстрее запуститься и потом платить, или сейчас вложиться в разработку, а потом платить меньше. Вот. Что еще хорошего нам предлагают SaaS-платформы, кроме скорости запуска и стоимости запуска? SaaS-платформы предлагают нам следующее. Как правило, SaaS-платформы предполагают некие маркетплейсы по расширению функционала. Чаще всего это называют плагином, но на самом деле в каждой экосистеме это называется по-разному. Помимо плагинов, маркетплейсы предлагают темы, то есть дизайны, да, этих интернет-магазинов. И, как правило, SaaS-платформы предлагают очень-очень жесткую систему валидации вот этих контрибьюторов, то есть они проверяют очень значительно тот код, который контрибьютор поставляет в Marketplace. То есть ситуация, когда вы там в сторе Shopify, раз мы про него говорим, скачали какой-то модуль, который сломал вам весь магазин или тормозит и никак не работает, она маловероятна. Или ситуация, когда вы поставили, там, купили в Shopify тему за $300, и эта тема не тянет, и у вас страница грузится по 5 секунд, по 10, это тоже фантастическая ситуация. Пожалуй, это вот практически единственный вариант, где я рекомендую покупать готовые темы и не заморачиваться на разработку собственного дизайна, потому что там просто вот это качество, которое вы получаете за пару сотен, оно очень хорошее, и вы имеете возможность, заплатив немного денег, получить качественный дизайн, там, во всех смыслах качественный, да, и сэкономить сроки, сэкономить бюджет. Надо сказать, что какие-то SaaS-решения предлагают и масштабировать нормально ваш продукт, там предлагают какие-то дополнительные пакеты, дополнительные модули, и чем больше вы платите ежемесячный платеж, тем больше функционала у вас, тем больше функционала вы имеете. Следовательно, используя SaaS-решение, то есть есть какой-то там люфт для масштабирования бизнеса. То есть вы сможете, там, например, в том же самом Shopify есть B2B функционал, да, это будет стоить не $30 в месяц, это будет стоить там 2000 плюс баксов в месяц, но тем не менее вы прям вот так получаете B2B функционал и не задумываетесь о кастомной разработке, хотя если бы речь шла о кастомной разработке, которая чаще всего применяется, когда кому-то нужен B2B функционал, то это, извините, полгода, год, это вот такие вот сроки. Соответственно, не отказывайтесь, несмотря на то, что кажется, что это какие-то такие школьные решения, есть определенное количество ситуаций, и на самом деле они нередки, когда вот прям они хорошо ложатся. Кстати, по поводу Shopify, вот могу рассказать историю из практики. На вопрос, за сколько можно запустить интернет-магазин, вот делюсь часто с клиентами. Значит, лет 5 назад, когда только начинался COVID, и все бегали в панике, никто не знал, что делать, все искали средства, вот дезинфектор. И у нас из магазинов пропал дезинфектор, потому что все побежали его покупать, все скупили. И, значит, к нам в тот момент пришел продавец дезинфекторов, вот, оптом он занимался, и он нам предложил, говорит, давайте сделаем как-то очень супер быстро, сделаем интернет-магазин. У нас на тот момент был интернет-магазин детских товаров, Concept Store, вся операционка была развернута, и, в принципе, мы были как бы в операционном плане очень сильно к этому подготовлены. Так вот, вот этот интернет-магазин дезинфекторов мы смогли развернуть за один день. То есть мы за день накидали, на базе Shopify, кстати, накидали магазин, к вечеру послали запрос в Stripe, да, и утром проснулись, и Stripe нам его подтвердил. Соответственно, уже утром следующего дня мы могли обрабатывать заказы. И это, конечно, беспрецедентный случай. Конечно же, Stripe тоже очень быстро отреагировал в тот раз, но тем не менее, если отвечать на вопрос, как быстро, если очень сильно надо, то можно очень быстро. Вот надо понимать, что, конечно, это
не всегда обусловлено, не всегда целесообразно, и там есть нюансы, но тем не менее такая возможность существует. Значит, поехали дальше. Что у нас дальше? Дальше поговорим о таких, наверное, это будут self-hosted решения, самые популярные на рынке, начиная от WooCommerce, там, OpenCart, Magento, их на самом деле огромное количество. Отличаться от первой группы они будут тем, что они будут храниться на собственных серверах, соответственно, это будет магазин, код которого будет принадлежать вам, вы будете каждый месяц платить за сервера, и, собственно, как бы ваша ответственность, что называется. Там тоже порядки сроков и порядки стоимости разработки супер разные, потому что платформы тоже очень сильно разнятся между собой, но надо понимать, что такими быстрыми, как в случае с SaaS-решениями, они точно не будут. То есть стоит ориентироваться на то, что в базовой версии магазин может занять от пары недель до пары месяцев. Вот плюс-минус это может быть так. Плюс надо очень внимательно смотреть на вот вопрос по дизайну. Если вы ориентированы на использование готовых дизайнов, что в принципе сокращает длительность разработки значительно. То есть если вы отказываетесь от кастомного дизайна, вы можете сэкономить пару месяцев, там месяц-два, вот такие сроки, да. То если вы для себя вот рассматриваете вариант отказаться от кастомного дизайна и сэкономить вот эти бюджеты, то я бы предостерегла от работы с WooCommerce или OpenCart, потому что, например, на базе этих платформ нету жесткой проверки тем, и вы можете себе просто поставить тему, которая будет тормозить весь ваш магазин. Оно вам не надо. Соответственно, если вы хотите себе магазин на базе этих решений, озаботьтесь о том, чтобы сделать свой собственный дизайн. Тогда плюс-минус это может быть, в принципе, рабочий вариант. А если мы говорим о Magento, то там такой проблемы нет, там проверка тоже достаточно хорошая, высокого уровня, но там, правда, настройка, вот развертывание этого проекта, оно немножко побольше времени займет. Вот, соответственно, огромное количество еще движков существует на рынке, которых можно вот запихнуть в эту категорию. Нет смысла их сейчас все упоминать, потому что на самом деле есть смысл, наверное, их сравнивать так попарно, да, потому что вот этих факторов, которые влияют на разницу сроков и стоимости, их огромное количество. Вот. Но я бы хотела перейти к третьей группе, и с моей точки зрения это очень крутая группа, это группа решений, которые реализованы на базе каких-то популярных фреймворков. То есть там могут быть либо бандлы, либо платформы на базе фреймворков. И вот в частности, например, на базе Laravel есть огромное количество e-commerce экстеншенов, бандлов, я не знаю, как лучше назвать, которые позволяют запустить интернет-магазин. Вот сейчас, кстати, недавно, буквально вот не так давно я вот наткнулась, ребята из Польши запустили супер крутое решение, называется Silius, это e-commerce платформа на базе Symfony. В чем прикол? Прикол в том, что вы получаете готовый e-commerce движок с преимуществами фреймворка. То есть вы можете вот здесь в моменте достаточно быстро запустить интернет-магазин, сэкономив на разработке с нуля, потому что вот базовый функционал e-commerce у вас есть. И впоследствии вы можете использовать вот эту гибкость фреймворка, то есть вы можете вообще дорабатывать как хотите. Соответственно, очень крутая история, вот даже для бизнесов, которые хотят идти в масштабирование, у каких-то там про B2B, кто думает, которые думают про какие-то фичи хитрые, которые про автоматизацию, очень крутой вариант. То есть сделать разработку на базе вот решения на основе фреймворка, и потом развивать свой продукт за счет тех мощностей, которые вам дает фреймворк. Здесь, конечно, не получится очень быстро запустить магазин, потому что вы должны понимать, что в таких e-commerce платформах никогда не будет готовых дизайнов. То есть там не будет такой экосистемы, которая вам предложит, там, не знаю, десятки тем готовых для интернет-магазинов. Нет, к сожалению, там такого не будет. Там не будет десятки плагинов, там, не знаю, на виш-листы. Нет, там такого не будет. Вам придется заниматься самостоятельно разрабатывать дизайн, и, конечно же, это вам добавит к
срокам разработки, к стоимости, вот к начальной, да, но вы зато можете рассчитывать на те бандлы, которые предлагает фреймворк. Да, они не будут заточены под e-commerce, но если ваша идея как бы шире, чем просто там продавать в розницу что-то, да, если вы хотите там какой-то B2B, какой-то marketplace, если вы хотите какой-то аукцион, это прям супер крутая история использовать, потому что она вам позволит без потери качества сделать, не накостылять там какие-то там, не знаю, непонятно как, что непонятно как едет, да, а сделать абсолютно качественное решение, которое можно будет поддерживать за вменяемые деньги, которое будет стабильно работать. Соответственно, здесь для вас важно, крайне важно будет найти крутую команду, которая умеет делать качественную разработку для того, чтобы просто сохранить те преимущества, которые создатели заложили в эту идею. Там огромный потенциал и огромные возможности. Вот. И команда должна это понимать, делать качественное решение, и тогда на выходе будет супер крутой результат. Поэтому обязательно, если у вас далеко идущие планы, подумайте про это. Конечно, очень обширная тема, на нее можно очень много положить времени, много что можно рассказывать. Попыталась рассказать идеи, концепты, что на что влияет. Надеюсь, это видео было полезно для вас. Всем пока!